Здравствуйте, у меня сын начал ходить в садик, по утрам блюет мокротой, сейчас ходит во 2 класс, ситуация не меняется. Что делать? Все, что связано с легкими, с мокротой, это о страхе не выжить, о страхе смерти. Где-то у него этот паттерн завязался, что или отойти от вас, или нахождение в саду, возможно, испуг, это страх смерти. Что происходит в этот момент? Легкие накапливают, когда мы чего-то боимся, мы затаиваем дыхание. Это то же самое вот сейчас тема, кстати, касается тех людей, которые находятся в зоне боевых действий. Мы затаиваемся в момент страха сильного и как будто перестаем дышать. Легкие для того, чтобы продолжать, организм так воспринимает, что для того, чтобы продолжать нашу жизнь, он накапливает лишние клетки в легких. И мокрота – это избавление от этих. То есть он постоянно, получается, где-то у него есть страх смерти. Буквально как страх смерти он это воспринимает, и его тело привыкло уже накапливать эти клетки и избавляться от них мокротой. И именно, смотрите, идет он в социализацию, то есть идет он или от вас, или просто обстановка сада, школы для него как небезопасно. То есть где-то уже связался этот паттерн, где-то уже есть у него трек, что такое место для жизни небезопасно. То, что он еще маленький, да, там, в раннем подростковом возрасте, с ним еще можно работать через вас. Это что-то и для вас он показывает. И этот страх наверняка мешает развитию и мамы, и ребенка, потому что он же не хочет туда идти, получается, и болеет. Ну, можно с этим разбираться на личных консультациях. Если интересно, пишите в личку. Кстати, о жителях Украины, да, которые сейчас... Вот когда закончится война и пройдет пару месяцев, то есть они долгое, длительное время находились в состоянии страха смерти, то есть затаивали и легкие накапливали лишние клетки для поддержания функций легких и, в общем-то, для поддержания жизни в организме. Когда закончится война, через пару месяцев начнется прям массовое воспаление легких и туберкулез, и рак. Потому что идентифицировать будут по-разному. Но медицина смотрит на лишние клетки как на что-то страшное. Ну, психосоматика, германская новая медицина говорит о том, что это в пик нужно было накопить клетки, когда ситуация эпилептическая фаза уже нужно избавиться от этих клеток. И избавляться будет, организм наш избавляется от лишних клеток через воспаление, через распад туберкулезной палочкой, микобактериями, разные ткани по-разному разрешаются. И если длительная ситуация, это накопление сформируется в такую опухоль, и если на рентгене его увидят, конечно же, сделают биопсию, найдут раковую клетку и, конечно, идентифицируют как рак. И потом будет вопрос, почему массовая эпидемия заболеваний легких и рака в том числе, онко. А этому есть прямое, в общем, объяснение, и лечить это не нужно. Начнут лечить, а еще скажут человеку, что это рак, человек уйдет. Потому что скажи человеку, что это рак, для него это смерть, он себе ставит впереди значок, все, я ухожу. Поэтому такая глубокая тема, и с этим совсем очень легко можно разбираться, очень легко. Но, к сожалению, традиционная медицина смотрит на это как на приговор. Люди в это верят, но уже сейчас все меняется, финансовая система меняется, образование, система меняется, отношения, все на свете. И медицина в том числе тоже меняет свое лицо, свой подход. И это будет, конечно, психосоматически это разрешается очень легко, любая болезнь. Но традиционная медицина поступает по-другому, поэтому болезни не лечатся. А вообще-то все можно вылечить. От всего можно исцелиться. Кому интересно, пишите в личку.